Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоя Матерь, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас, аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняй сокровища благих, и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наша, святый, посети исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеюще. Сию Ти молитву, яко владыце грешней приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на низело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен, избавенный от враг наших. Ты бойся, Бог наш, ими люди Твои, все дела руку Твоею, имя Твое призываем. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие дверь отверзи нам, благословенная Богородице, надеющийся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты боись и спасение рода христианского. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Боже вечный, Царю всякого создания, сподобив имя даже в час сей доспети, прости мне грехи, я же сотвори все день делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного миложа, благого жду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего. И поперу борющие мя враги плотские и бесплотные, и избави мя, Господи, от помышлений суетных воскверняющих мя, и похотей лукавых,
яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю Слово Отче, Сам совершенцы Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся мне, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырю Твоих овец, не предашь мне крамоле змеине, и желанию сатанину не остави меня, яко семя тлива мне есть. И убо Господи Боже поклоняемый, Царю святый Иисусе Христе, спящим о сохранении мерцающим светом, Духом Твоим святым, им же осветил еси Твоя ученики, дашь Господи мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем, просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоей страстью бесстрастную, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни меня во время подобно на Твое славословие, яко препрославлен еси с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи Царю Небесный, утешителю души истины, умилосердись и помилуй меня грешного раба Твоего, и отпусти меня достойному, и прости вся иликоти согреших днесь яко человек, паче же и не яко человек, но и горея скота, вольные моя грехи и невольные, ведомые и неведомые, я же от юности и науки злых. Я же суть от нагльства и уныния, аще именем Твоим клялся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или о клеветах кого гневом моим, или о печалих, или о чем прогневався, или солгах, или безгодно спах, или нищ приди ко мне и презрех его, или брата моего печалих, или свадих, или кого судих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве, у моей лукавстве и мира сего подвижися, или развращение по мыслих, или обедохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое по мыслих, или доброту чуждую, видев и тою уязвлен бы к сердцем, или неподобное в глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же судьба бесчисленная согрешения, или о молитве не родих, или ино, что содеях лукавое не помню, обо вся и больше сих содеях, помилуй мя творче мой владыко, унылого и недостойного раба Твоего, и остави меня, и отпусти, и прости меня, яко благи человеколюбец, да с миром лягу, сну и почию, блудный, грешный, окаянный аз, и поклонюсь, и воспою, и прославлю, пречестное имя Твое, с Отцем единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу или что Ти воздам, великодаровитый бессмертный Царю, щедрый человеколюбче Господи, яко ленящийся мне на Твое угождение, и ничтоже благо сотворша, привел еси наконец мимошедшего дня сего, обращение и спасение души моей строя, милостив ми буди грешному и обнаженному всякого дела блага, востави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях,
и отымет меня весь помысл лукавый видимого сего жития. Прости мое согрешение, едине безгрешне, я же ти согрешив все день. Веденьем и неведеньем, словом и делом и помышлением, и всеми моими чувствами, ты сам покрывая сохрани меня от всякого сопротивного обстояния. Божественную Твоею властью и неизреченным человеколюбием и силою очисти, Боже, очисти множество грехов моих. Благоволи, Господи, избави Тебя от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени меня светом лица Твоего. И когда приидешь во славе, и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтаний не смущен попыт страба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель отжени от меня, и просвети ми разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и посли ми ангела мирно, хранителя и наставника души и телу моему, да избавит меня от враг моих. Да восстав содра моего, принесу Ти благодарственные мольбы, и, Господи, услыши меня, грешного и убогого раба Твоего изволением и совестью. Даруй мне восставшу славе всем Твоим поучитися, и уныне бесовское далече от меня отгнано быти, сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю Пречистую Богородицу Марию, и же дал еси нам грешным заступление, и прими сию молящуюся за ны, вембо яко подражает Твое человеколюбие, и молящийся не престает, Твое заступление и честного креста знаменьем, и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди. Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси, и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согрешив во дни сем, словом, делом и помышлением, яко благи человеколюбец прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми. Ангела Твоего Хранителя посли, покрывающий и соблюдающий меня от всякого зла, яко Ты си хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, Него же веровахом, Его же имя паче всякого имени призываем, даж нам ко сну отходящим, по слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темные сласти, кроме устави стремления страстей, угаси разжение восстания телесного, даж нам целомудренне пожить и дел, и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпаде благих Твоих, яко благословенни си во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом или помышлением, словом или делом согреших прости меня. Господи, избавь меня всякого неведения, и забвения, и малодушия, и окамененного нечувствия. Господи, избавь меня от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр помилуй меня. Видя немощь души моя,
Господи, посни благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мне раба Твоего в книзе животной, и даруй мне конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотвори пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положите начало благое. Господи, окропи в сердце мое росу благодати Твоя. Господи, небесе и земли, помяни на грешного раба Твоего, студного и нечистого, во царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими меня, Господи, не остави меня, Господи, не введи меня в напасть, Господи, дашь мне мысль благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление, Господи, дашь мне помыслы исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость. Господи, всели на корень благих страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любить Тя от всея души моя и помышления, и творить во всем волю Твою. Господи, покри мя от человек некоторых и бесовых страстей, и от всякие иные неподобные вещи. Господи, весь яко творишь и яко же Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешным, яко благословение сего веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшая Матери Твоя и бесплодных Твоих ангел, пророка же и предтечи и крестителя Твоего, богоглаголивых же апостол, светлых и добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами, избави меня настоящего обстояния бесовского, ей, Господи мой и Творче, не хотясь смерти грешного, но яко же обратитесь и живу быть ему, дожди мне обращение окаянному и недостойному, изми мя от уста губного змия, зияющего пожреть мя свистиво от жива. Ей, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаянного в тленную плоть оболкися, исторгни мя от окаянства, и утешение подашь души моей окаянней. Сади в сердце мое творить Твоя повеления, и оставите лукавое деяние, и получите блаженство Твое. На Тя, во Господи, уповах, спаси мя. Тебе, пречистей Божией Матери, аз окаянный припадая молюся, весь и Царица, як и беспрестанно согрешаю, и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся, и каюся трепеща, неужели Господь поразит мя, и по чесе паки таяжде творю. Ведущись я, Владычица моя, Госпоже Богородице, молю да помилуешь и да укрепиши, и благая творите да подаси ми. Весь ибо, Владычице моя, Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда я же ненавижду, та и люблю, а благая преступаю. Не попуща Пречистая воли моей совершатися, не угодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит и подаст благодать Святого Духа, дабы хаз от селя престал сквернодейства, и прочее пожил бы в повелении Сына Твоего,
ему же подобает всякая слава, честь и держава, с обезначальным Его Отцем и пресвятым и благим животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благого Царя, благая Мати, Пречистая и благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу, и Твоими молитвами настави меня на деяние благая, да прочее время живота моего без порока приду, и Тобою рай да обрящу, Богородица Дева Единочистая и Благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой святый, и покровителю души и тела моего, всями прости, лико согрешив во внешний день, и от всякого лукавствия противного ми врага избави мя, да ни в коем же гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя грешного и недостойного раба, якуда достойно мя покажешь и благости, и милости все святые Троицы, и Матери Господа моего Иисуса Христа, и всех святых. Аминь. Взбранной воеводе победительная, яко избавшийся от злых, благодарственное восписуем Ти, раби Твои Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти, радуйся, невесто неневестная, преславная Преснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Богородице Деву, не презри меня грешного, требующая Твоя помощи и Твоего заступления, на Тя Богова душа моя и помилуй меня. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе! Достойно есть якого истину, блажите Тя, Богородицу, Пресноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова Рочную, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради пречистые Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Владыко человеколюбче, неужели мне одрсе гроб будет, или еще окаянную мою душу просветишь днем, семи гроб предлежит, семи смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся, и муки бесконечные, злое же творя не пристаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесная силы, и святого ангела-хранителя моего, вему, бо Господи, яко недостойный есть человеколюбие Твоего, но достоин есть всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя, аще бо праведника спасешь ничтоже велие,
яще чистого помилуешь ничто же дивно. Достой небо суть милости Твоя, но на мне грешнем удиви милость Твою. Посем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба. Твое не изглаголение благости и милосердию, яко же хочешь и устроя мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей, я буди Боже, яко посреди хожду сети многих, избави мя от них и спаси мя блаже, яко человеко любят, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь, святых ангел святейшую, немощного своим сердцем и уст и Богородицу сию исповедающе, яко во истину родшую нам Бога воплощенна, и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог и растучатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, так да погибнут беси от лица любящих Бога, и знаменующийся крестным знамением, и веселье глаголющих, радуйся, пречестный, животворящий кресте Господень, прогоняй бесы силою на тебе пропятого, Господа нашего Иисуса Христа, восшедшего и поправшего силу дьяволю, и даровавшего нам тебе крест свой честный, на прогнание всякого супостата. О, пречестный, животворящий кресте Господень, помогай мне со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же во дни и в ночи, я же во уме и в помышлении. Вся нам прости, яко благи человека любят. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благо сотвори, братьям и сродникам нашим даруй, яже ко спасению прошение и жизнь вечную. В немощах сущее посети исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим и милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным молитесь о них, помилуй по велиции Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братьев наших, и упокой их, иди же пресвящает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братьев наших плененных, и избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дожди мне же ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети нашим светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих. Молитвами Пречистая Владычица наша Богородица и Преснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословение си во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во Святей Троице Единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я уже судей во все дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением,
объедением, пьянством, тайной одением, разнословием, унынием, леностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, смирнопривычеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же тебе, Бога моего и Творца, прогневах, и ближнего моего о неправдах, о сих жалея, видно себе тебе, Богу моему, представляю, и имею волю каятися, точью, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю тя, пришедшая же согрешения моя, милосердием Твоим прости ми, и разреши от всех сих я жизнь глаголах пред Тобою, яко благи человека любят. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй мне.